дети читают стихи. Тучкова Катя, 10 лет. Город Орел, Иван Крылов. Ворона и лисица. Уж сколько раз твердили миру, что лесть гнусна, вредна, но только все не впрок, и сердце листа всегда отыщет уголок. Вороне где-то Бог послал кусочек сыру, на ней ворону сгромоздясь, позавтракать было совсем уж собралась, да позадумалась, а сыр во рту держала, на ту беду лиса безёвненько лежала. Вдруг сырный дух лису остановил, лисица видит сыр, лисицу сыр пленил. Плутовка к дереву на цыпочках подходит, вертит хвостом, с вороны глаз не сводит и говорит так сладко, чуть дыша: голубушка, как хороша, но что за шейка, что за глазки, рассказывает так правду сказки, спой, светит, какие перышки, какой носок, и ведь ангельский быть должен голосок, спой, светит, не стыдись, что ежели сестрица при красоте такой и петь ты мастерица, ведь ты бы у нас была царь птица, вещуня спорхла, скружилась голова, от радости в зобы дыхание сперла, и на приветливые лисицыны слова ворона каркнула во всем вороне горлом. Сыр выпал, с ним была плутовка такова.